Ничего, я отправил, ты не слышал, я вот удалил, да? Я говорю, короче, 80-летний бабушка пришел, хотел вот этот, как надо, патриот купить. Я говорю, 33 тысячи стоит. Бабуля говорит, и что? Хочу купить, стрелять. Я говорю, с кем? Говорит, с дедом. Хотим Новый год делать. Я говорю, пожалуйста, скидку делаю тебе 2000, купи, да?